Слово это единственная валюта, которая никогда не обесценится. У меня слово железо. Недавно 12 числа был проведен суд и меня взяли в два. Семь дней. вы за меня не было никого. Семь дней. Всем было безразлично. Пока все на судьбу мою дальнейшую. Никто не подумал о том, как я. Кроме одного человека который привез мне посылку. Это мой командир. Тайм. То есть тут объявляются адвокаты. Я не виню сейчас адвокатов кого-либо. Просто сейчас суть как бы я там, чтобы все поняли, почему это все происходит. Приехал Мусичук, снял репортаж, зашел, завели его, снял репортаж про то, что якобы меня бьют, надо мной издеваются, изгаляются там, и тому подобное. Нет, это неправда. Там ко мне нормально относятся. Так, как говорится, есть в семье не без урода. Есть такие люди, но не рукоприкладство происходит, а просто общение между людьми совершенно другое. В основном относятся нормально, кормят хорошо. Ну, камера есть камера. Хочется быть на горе побыстрее уйти оттуда, прийти к маленькой девочке, чтобы все было хорошо. Когда человек пропиарился, напрягал, не явился в зал, в зал, суда, хотел бы с ним лично поговорить по поводу этого всего. Тем самым принес моим родственникам переживания лишние, ну, много всего. И также ж, парням, которые находятся там на бок-вахте и служат, я просто такая муха услышал, когда одному позвонила мама и говорит: "А ты такой сякой, ты там издеваешься, изголяешься на человека, он воевал, а парень начинает оказываться, говорить, я такого не делал. Но ну, он действительно такого не делал. Все это ведет к сварку. Мне не нужен лишний пиар здесь, в зале суда. Мне не нужен пиар там, возле ворот, который происходил. Я человек, который э, решил поставить точку над этим всем. Я не виноват, я это знаю. И мои близкие тоже это знают. В данный момент я не нуждаюсь в адвокатах. Я сам себе адвокат. Если я посчитаю нужным, я возьму одного адвоката. Но в данный момент мне этого не надо. Поверьте, я очень много знаю информации, которая до попадания сюда повлияло все последствия. Для моей, для моей же безопасности лучше будет, если я буду на данный момент там. Потому что на воле меня просто может не стать все. Собственно так, и я отказываюсь от апелляции, которая была подана. И отказываюсь от адвоката. Вот мои слова.